Всем привет! Я опять в пути. Сегодня у нас вторник, 23 декабря. Завтра Рождество. Решил еще сегодня сходить в гору тут у меня поблизости. Хочу на гору Корнберг подняться. Там разжечь костер, колбаску пожарить, если удастся. Вот вчера я был в Шварцвальде. Ну, для вас это будет неделю назад. Видео выйдет. А сегодня иду на гору Корнберг. Пешком я туда еще не ходил, поэтому решил сходить. Вот. Деревня моя остается внизу. Я иду по этой дорожке. С наступающим вас, барашки! Не хотят отвечать. Местные жители покинули общежитие на зиму. Летом, я думаю, снова вернутся. Вот такая вот у них тут общага. Сегодня ветрено, прохладный такой ветер. Температура у нас сегодня 0. Ровно 0. До 2. Вроде бы прогреется сегодня. Ну, сейчас уже 12 час дня. У нас какой-то местный скульптор фигурки такие сделал. С камня, с дерева. Ну, прикольно. Тут у нас детская площадка за деревней и небольшое озерко. Тут уже спиленные ветки собирают. Елок напилили на продажу. Это спилы. Да, сегодня тихо. Людей нет. Спокойно. Все, наверное, закупаются перед праздниками. Завтра у нас только до обеда все открыто. Потом магазины все закрываются. Подъемчик у меня пошел. Отсюда вот подниматься начал. Подъемчик такой был хороший, как всегда. Я такие люблю. Вроде поднялся. Теперь будет. Такой будет, но небольшой уклон. Потом еще будет подъем, как я знаю, на саму гору Корнберг, где моя цель сегодняшняя — подняться туда. Дорожка хорошая тут среди елок. Сейчас выйду опять на основную тропу. Вот появились обозначения. До горы Корнберг мне еще 2,2 километра. Так, начинается еще один подъемчик.
Сегодня, я бы сказал, тоже подъемов много. О, поднялся еще на одну дорогу. Ну, сейчас пару метров, да, опять в гору буду уходить. Как и говорил, оп, сейчас сюда, влево и туда наверх. Почти добрался до верха. Осталось еще маленько. Поручни сделали. Раньше их не было тут. Поднялся на эту гору Бертабург. Тут еще иней сверху, смотрите. Прикольно. Тут намного попрохладнее, чем снизу. О, опять туман, как и неделю назад в Шварцвальде. Ничего не видать. Да. Я еще хотел дрона с собой взять. Все равно ничего не видно было. Впереди домик какой-то небольшой. А тут что у нас? А тут у нас спуск и подъем. Просто как крыша с лавочками. Угу. О, туман еще больше усиливается. И ветер. Ничего не видно. Дорожку видно. Туман не такой совсем густой. Просто вдалеке так все молочного цвета. Еще вот знак. Так. Да, налево, потом через 200 метров направо, и до него еще полкилометра. Вот здесь туман совсем густой. Почти ничего не видно. Начинается подъем у меня на гору Корнберг. 200 метров вверх. Фух, поднялся я на эту гору. Или гору. Тут недалеко уже Костровище. Вот высота этой горы, на какой высоте я сейчас нахожусь. 780 метров. Туман внизу остается, а тут как бы становится светлее. Подхожу к Корнберг-Хюtte, это
домик на этой горе. Сегодня он, наверное, закрыт. По выходным открыт, а тут можно так покушать слегонца, да, воды попить, пиво выпить. Открыт только по выходным. Сегодня закрыт. О, можно обувь почистить. Так, а мы пойдем к месту для костра. А тут он недалеко. Как будто снег идет, а это иней с деревьев осыпается. Так, мы почти пришли. Вот и место для костра. Вот и дрова тут есть. Надеюсь, сухие. Ну, вот тут вот и попробуем разжечь. Стена из сосен выше облаков. Я вырвался из плена городов. Здесь тишина такая режет слух, и лишь костер мой самый верный друг. Взлетают искры в черный небосвод. Зима затеяла свой тихий хоровод, а он сидит и смотрит на огонь. Снежинки падают в его ладонь. Дрожит огонь, танцует тень. Забыт вчерашний суетливый день. В лесу ночном не нужно лишних слов. Среди снегов и вековых стволов горит костер, дымится сизый лес. Взлетают искры прямо до небес, и кажется, что время замерло, и на душе спокойно и светло. Горит костер и греет пустоту. Мужчина ловит взглядом высоту. Ночной мороз и запах горьких дров, и тайна старых северных метро. О чем молчит он в этой темноте? О тех, кто дорог, или о мечте? Гитара старая прислонена к сосне. Она сегодня грезит о весне. Но здесь сейчас декабрь и покой, и только лес качает головой. Пусть этот пламень яркий не заснет, пока рассвет за лесом не взойдет. Горит костер, дымится сизый
Ух, плотно так поел, теперь идти тяжело. Но пока дойду до дому, растрясется все. Вышел на свой маршрут, теперь буду в сторону дома двигаться. Кстати, маршрут у меня сегодня должен, я там смотрел, продолжительность около 11 километров. Ну, нормально, по такой погоде прохладненько все равно. Сейчас, наверное, уже минус. Охотничья вышка. Закрыто. Зеленая под цвет зелени, чтобы зверь не видел. Дорога идет вниз. Там где-то внизу парковка для автомобилей. И мне, по-моему, от нее надо будет уходить в лес. Да, вот она парковка. Сегодня даже парковка пустая. Ни одного автомобиля. Еще и холодно вдобавок. Вот домик полуразрушенный. Уже разваливается весь. Крыша уже совсем прохудилась. Сейчас выйду на дорогу большую, лесную, там будет легче идти. А вон и дорога внизу. Сейчас я к ней спущусь. Вышел на дорогу, теперь будет легче идти. Вообще я должен был вот тут спуститься, как показывает навигатор, и уйти направо. Я что-то не в том месте, ну ладно. Сейчас направо, значит. Тут что ли получается? Получается, да. Выхожу на большую дорогу. Тропа меня сюда вывела. Потеплело. К деревне своей подхожу. Чувствуется, что на пару градусов теплее. Там сверху так прохладненько. Сами видели все в инии. Да и, наверное, минус был там. -1, -2. То точно. Вот. А сейчас еще, наверное, километр и буду дома. Уже вон вдалеке крыши домов виднеются. Выхожу на тропинку, по которой сегодня шел уже с утра. Она тут у меня сходится опять. И еще где-то 700 метров до дома. Маленько еще осталось. Но буду, наверное, с вами прощаться. Уже почти дошел, там пару сотен метров осталось. Всем пока. До следующего раза. Следующий раз для меня будет завтра. Для вас будет через недели 3. Пока и с наступающим всех с Новым годом.